Мариночка, привет, слушай, может, съездим в Азов? Там очень много интересных достопримечательностей, и как раз снимем видеовлог. Привет, Мариночка. Да, поехали, как раз захватим с собой, да. Все, мы приехали в Азов, сейчас мы въезжаем в город. Дашка, иди к нам. У нас сегодня максимально холодный день. У меня уже замерзли руки, ноги. Я танцую. Хочу представить вам памятник в городе Азове, Ростовская область. Памятник Алексею Семеновичу Шее. Это первый российский генералиссимус, который жил с 1652 по 1700 год. Пойдемте дальше. Здравствуйте, меня зовут Вавилова Марина. Слушайтесь в эту прекрасную музыку. Это все город Азов. Сейчас мы находимся напротив музея. Музей в очень красивых пастельных тонах. Обратите внимание на прекрасную архитектуру. Дядечка в шапке. Давайте обратим внимание на местных жителей. Смотрите, как гармонирует с музеем. Мне кажется, все люди этого города очень хорошо смотрятся со всеми достопримечательностями. Они подходят этому городу. Видите, мы странно выглядим на фоне города, как мы просто приезжие. Сразу видно. Музыка. Давайте еще послушаем. Даша, да помаши ручкой. Переходим к следующей достопримечательности. Валентина, только посмотрите на эти деревья. Да, как было хорошо гулять с молодым человеком. Но нет. Зато у меня есть Маргарита, моя наставница. Стоит красивый памятник, но в силу своего плохого зрения я не вижу вовнутрь, что там написано. Но я уверена, что данное архитектурное сооружение не оставит никого равнодушным. И поэтому, как только у нас появится свободная минутка, мы подойдем и все вам покажем. Что очень холодно. Мы ради этого видео, дорогие наставники, обратите, пожалуйста, внимание, жюри, мы ради, вот выпал снег в городе, казалось бы, да, холодно, люди сидят дома, но мы, отморозив пальцы, нос, уши и глаза, снимаем видео. Это достойно похвалы, я хочу, чтобы все сейчас поаплодировали. Всей группой, ребят, Ставим лайки, аплодируем нам, потому что мы пожертвовали своим здоровьем. Чуть-чуть, но пожертвовали. Переходим к следующей достопримечательности. Тут надо ходить пешком по ступенькам. Девочки! находимся около памятника нашему вождю, дедушке Ленину. И посмотрите, какая Риточка Галустян маленькая по отношению к этому. По отношению ко всему. Гном-гномыч. Добро пожаловать. Влог с места событий. Мы посмотрели на Ленина, нам мало. Мы идем дальше. Чтобы вы понимали, что даже пешеходов нет. Сейчас гляньте, у них, короче, нет доставки, наверное, ну, такси Яндекс или Uber. И у них просто вон такси. В общем, мы не знаем, как это работает у них здесь. Но у них очень красивое небо. Там красиво. Очень красиво. Поэтому приезжать в Азов. Зачем? Вопрос. В общем, после сложного дня, после того, как мы показали вам много достопримечательностей, мы решили приехать отдохнуть в самый лучший отель, по мнению Тутрip, в Азове, Сохо Гранд Отель. Здесь находится самый лучший ресторан Дягилев, в котором приезжают и отмечают всякие торжества. Даш, как тебе?
напротив отеля. Здесь очень классное место. Тут какая-то крепость. Крепость, какая она красивая. Мы вам провели небольшой экскурс по всем достопримечательностям города Азов Ростовской области и по самым лучшим кафе и ресторанам и отелям. Приезжайте в Азов, протестируйте то, что уже протестировали мы, потом поделитесь с нами вашими впечатлениями. Это хочется сказать, что Азов на самом деле интересный город. Здесь очень много достопримечательностей, которые можно увидеть. Здесь есть места, отели интересные, где можно остаться, и очень интересные рестораны с разнообразной кухней. Поэтому приезжайте, смотрите. Вот. Всем пока, спасибо, что были с нами во время нашей поездки. Мы приехали в Азов 14 февраля 2021 года. Это очень романтичный, очень значимый день, День Святого Валентина, День всех влюбленных. Поэтому мы поздравляем каждого из вас с этим прекрасным праздником от лица группы 413. Пусть сегодняшний день принесет вам только радость. 14 февраля 2021 года. Будьте влюблены в себя и в свою жизнь каждый день, а не только по праздникам. Всех поздравляем с мероприятием От кудряшек Сью, от близняшек. И желаем счастливых будней и не будней.